всем привет, на канале Камавто. Короче, в продолжении теме о стучащей подвеске, которая, я говорил, штука какой-то непонятный. Кстати, он как-то пропал сам по себе, причем перестал стучать, перестал ловить. Ну, я так ездил, потому что никто не мог найти. Ездил, короче, зима, начался снег, и вот сейчас появилась вот такая проблема. Как-то начало, я езжу все время в городе, далеко не езжу, а тут выехал за город и начало, смотрю, как это бьет руля очень сильно. Думаю, снег-то мало ли. Короче, почистил снег, все равно бьет. Снял колеса, отбалансировать идеально, колеса все в порядке, то есть с балансировкой все было нормально. Думаю, ладно. Потом, пока не было времени, то есть я за город редко езжу, думаю, пока поезжу. Потом заметил, что при 50 км в час немножко дергает машину. Как бы так вот, небольшая вибрация, так вот, как будто, знаете, как будто притормаживает, так вот машину дергает. Думаю, ладно, разберусь. Потом, через пару дней, в правой стороне переднего колеса начало что-то стукать. Когда немножко ускоряешься и отпускаешь газ, начало стучать в подвеске. Причем как будто кто-то стучит там молоточком, такой по кузову, тук-тук-тук-тук-тук-тук. Вот. Поэтому будем сейчас смотреть. Едем, короче, сейчас на станцию, потому что реально. И вот я уже второй день езжу, и оно все хуже и хуже. Как будто такое чувство, что будто что-то открутилось. Поэтому сейчас посмотрим и расскажу, что там было. Если, конечно, найдем. Короче, опять загнали мою машину. Подонкратили. Все в идеальном состоянии. То есть все подозрение на стойку. На стойку, то есть правую. То есть, говорит, надо разбирать, смотреть, потому что ничего мы так не увидим. Короче, собрали, говорит, так давайте проедем. Вы не поверите, стук пропал. Все, вообще ничего не стучит. То есть, явно где-то что-то, понимаете, разбито, и вот стало на место, и вот, короче, предложили разобрать стойки. Одну стойку снять, посмотреть, если что, вторую. Поэтому, наверное, во второй половине дня загоним машину, разберут, посмотрят и отзвонятся. Пока еду на обед. Ну что же, прошло уже пару дней, как все разобрались, что там стучало. Как вы думаете, что? Конечно же, стойки. Мы их поменяли. Но правая была бита в хлам, а вот левая была целая. Также поменяли опорные подшипники, так как один тот же с правой стороны был убитый. Вот, кстати, стойки родные, Фомока. Никто в жизни их не разбирал. Все там, все заржавело, все полностью. Я, к сожалению, ничего не снимал, потому что реально времени нету. Но я думаю, там вы сами знаете, что ничего сложного как бы нету. Но работы реально понадобилось прилично. И если бы я сам менял, наверное, пару вечеров я точно бы потратил бы. Главное, что разобрались. После того, как поменяли, кстати, все, просто перестал вообще что-либо стучать. Ни в кузов там по ногам стучать, ни с правой стороны что молоточком типа стучало. Короче, все пропало. Блин, круто, конечно. Но, сколько обошлось? Короче, амортизаторы обошлись стойки в $30 одна штука. Спросите, почему такая дешевая? Блин, это, короче, спорный вопрос, хотя я не любитель такого дешевого варианта, но знакомый мне говорит, надо поставить патрон. Сейчас, конечно, все скажут говно, я тоже думаю, что это говно, но оно с гарантией год, и посмотрим, как оно проживет. Заодно потом и расскажу. Подшипники не помню какой фирмы, но они, в принципе, дорогие относительно, $30 за 2 штуки. И там работа. Со скидочки, там все как вложено. Вот поэтому, блин, все отлично, все устраивает. Единственный нюанс, очень жестко передняя подвеска стала. То есть на полицейских реально, так жестковато. Может, я привык то, что слишком уж мягкая была подвеска. И вот я еще не смотрел, какие амортизаторы Фомока односторонние или двухстороннего действия. Так что, если кто знает, пишите в комментариях под видео. И еще стук, вот этот вот в руль, то, что бьет руль, до сих пор не знаю, что делать. Буду разбираться, потому что и растачивал тормозные диски, менял колодки. Это будет отдельная серия, но я не мог записать ее без вот этой вот проблемы решенной. Это какая-то часть. Причем это появилось не сразу, спустя, наверное, месяц точно после того, как я сделал тормоза.
Вот. Поэтому таких вот нюансов куча, и не знаю, что и делать. Так что еще куча будет видосиков, но в принципе со стуком разобрались. Кстати, переделал еще сайт, вот он. Я сделал в виде блогов, поэтому каждый, кто у кого есть автомобили, кто есть видосики, кто записывает, можете регистрироваться, добавляться. Будет вам и дополнительная реклама для вашего канала. Поэтому как-то так. Ну, если видео вам помогло или понравилось, как всегда, ставим лайки. Ну, а с вами был Лобик. Всем удачных ремонтов. Пока-пока.